Знаешь, все-таки думаю, полечу. Испытания подбираются по плечу, потому-то они по силам. И огонь, и медь, и вода, и тлен приходили, касались моих колен и чему-то меня учили. Например, улыбаться, когда болит, подниматься туда, где желанный вид обретает себя в реале, останавливать мысли, латать сердца, доносить через тексты слова Творца чутким эхом в концертном зале. Полусонный звонить, чтоб сказать «люблю», городам, что бросали меня в петлю и просили потом прощения, чтоб потом прощения просила я, создавая чуть лучше себя с нуля, раскрывая секрет обучения. Я вникала нутром в перемен рецепт, чтобы сбросить с него установок цепь, подарив себе пульт свободы. Спотыкалась и пыжилась, била в грудь, не внедряя в жизнь обновлений суть, затянув ее песнь на годы. Но в погоне за голосом тишины мои страхи стали обнажены, и душа захотела сдаться. Знаешь, все-таки думаю, полечу. Испытания подбираются по плечу. Скоро рейс. Мне пора собираться.